Стихами поговорим о самопознании. Ведь рано или поздно каждый человек задумывается о собственном предназначении, смысле жизни и познает себя как личность. Благодаря самопознанию и принятию самого себя человек становится более открытым окружающему миру и находит гармонию с самим собой. Порой бывает очень трудно познать себя и превзойти. Но опыт, сын ошибок трудных, к успеху должен нас вести. Нектар любви, желание моря. Вот все, что нужно нам всегда. Когда-нибудь ты вспомнишь время, поймешь, что счастлив был тогда. Сегодня смел, игрив и ловок, вчера не знал, куда идти. Вся жизнь игра, как море волны. Познай себя, чтоб превзойти. Цените время дорогое, всегда есть шансы на пути. Задай вопрос, что я такое? Познай себя, чтоб превзойти. Коль ты плывешь, доверься волнам. Когда летишь вперед, смотри. Реальность, мать всего мирского. Познай себя, чтоб превзойти. Любви, надежды, веры, славы. Что хочешь ты? Скажи, не лги. Свободным, значимым или правым. Познай себя, чтоб превзойти. Познание мира. Нечто есть такое, что поворачивает вас лицом к себе, что навсегда лишает вас покоя, что изменяет все у вас в судьбе. В познании себя есть нечто странное, хотя все очень просто, в этом суть. Кто сам познал себя, увидел главное, сумел он в сущность мира заглянуть. Внутри тебя вселенное богатство, внутри тебя огромные дары. Зачем по миру же тогда слоняться и воплощать забытые мечты? Внутри тебя планеты, звезды, солнце, внутри тебя луна, закат, рассвет. А этот мир лишь мизерное донце, ведь на земле богатства вовсе нет. Картинки временно мелькают и декорации сменяют, они лишь формами играют и все внимание поглощают. Но микрокосм внутри навеки. Он создан был творцом планет. Закрыть осталось только веки и осознать его завет. Познай себя, душа, сначала. Познай вселенную внутри, чтобы ничто не огорчало тебя наедине в тиши. И обретешь навеки счастье и станешь радостным везде. И не сломит тебя ненастье, и смерть отступит налегке. Ищите тех, кто вас услышит, в толпе узнает, позовет, с кем тонкой ниточкой свыше судьба вас накрепко сольет. Держитесь тех, кто с вами споря, остался в главном заодно, кто разделил и слезы горя, и бурной радости вино. Доверьтесь тем, кто звону верит колоколов, а не монет. Кто совесть вашей мерой мерит, чье да так да, а нет так нет. Спешите к тем, кто жаждет встречи, кто вас как личный праздник ждет, с кем раз в году прожитый вечер питает душу целый год. Храните тех, кто сердцу дорог, над кем не властны времена, кто и тогда ведет вас в гору, когда вершина не видна. Как много озаренных светом на нашем жизненном пути, дай Бог их встретить, и при этом дай Бог себе себя найти. Любите друг друга за то, что вы есть, за то, что вы рядом, за то, что вы здесь. Любите друг друга всегда без причины, плевать на года, плевать на морщины. Цените мгновения, цените минуты, за каждое вместе прожитое утро, за каждое слово, за теплые встречи, за ласковый взгляд и за нежные речи. Любите друг друга, как будто впервые, любите, как будто всегда молодые. Прощайте друг другу все глупые ссоры, целуйте друг друга. Вместо раздоров дышите друг с другом, чтоб не надышаться, живите друг другом, чтоб восхищаться. И как бы порой вам не было туго, запомните, люди, любите друг друга и сердце свое. Я желаю всем слушать, у всех есть родные и близкие души. Любовь — это то, что нам свыше дается, любовь — это чувство,
что не продается. Все нужно пережить на этом свете, все нужно испытать и оценить. Несчастье, боль, измену, горе, сплетни, все нужно через сердце пропустить. Но главное, во тьме безумного века, чтоб не случилось в жизни, устоять, быть чутким к горю, оставаться человеком и теплоту сердец не потерять. Не смейте умирать, как не тяжка утрата, не в силах смерти исправить ход судьбы. Дань отдана, но вы не виноваты, ведь для чего-то, ведь живете вы. И что-то в жизни этой бессердечной вам суждено исправить, изменить во имя счастья. Жизни бесконечной вам суждено спасать, добро творить. И, может быть, когда-то вы поймете, что для кого-то счастье принесли, и со спокойной совестью вздохнете. Вы не напрасно жизнь свою прошли. Все нужно пережить на этом свете, все нужно испытать и оценить. И лишь тогда, вставая на рассвете, вы сможете смеяться и любить. Попробуйте узнать себя, задав вопрос себе: кто я? Затем спросите, для чего родился я и для кого? Теперь вопрос, чего хочу, после чего, а что могу? Сейчас чего мне не хватает, чтобы оживить свою мечту? Откуда шел? К чему пришел? И тот ли путь себе нашел? Что сделать, чтобы к себе вернуться, собою стать и не споткнуться? Найти себя и сохранить – вот то, за что нам стоит жить. Открыть себя себе труднее всего. Должно быть легче опять открыть Америк. Мы видим дальше носа своего. Мы видим океан и даже берег. И отражают образ зеркала, показывая лишь цвета и форму. Но нужен фантастический талант. И труд ума активный и упорный. Чтобы осознать себя же самого, таким, как есть сейчас на самом деле, лишь гений может быть с собой знаком. С душой живущей, в хрупком бренном теле. Когда-нибудь вы все поймете, что было счастьем, было что грехом, и правильно сейчас ли вы живете, в чем сильно повезло и что потом. Вы вдруг, проснувшись посредине ночи, почувствуете немного пустоту. Вам жизнь теперь покажется короче, и дальше жить уже не вмоготу. Вы с чувствами уже теперь прочтете с любовью посвященные стихи. И, может быть, тогда уже поймете, в чем было счастье, ну а в чем грехи. В будущем мы будем продолжать разговор о познании себя и собственном предназначении. Всего хорошего вам и вашим близким. До новых встреч!